Спасибо. Ну вот, Божьей помощи отслужили Божественную Литургию, молебен на детях. Причастников поздравляем с принятием святых таинств. Желаем, чтобы послужили им во исцелении души и тела. Сегодня много говорилось о евангельском чтении, о христианском благочестии, но и, наверное же, надо сказать и о празднике, который сегодня мы с вами светло празднуем. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. А вся православная церковь сегодня празднует праздник Успения Божьей Матери. Вот даже в названии самого праздника звучит жизнь. Успение Божьей Матери. Это сон. Сон, который она приняла, чтобы встретить своего любимого сына. Как начинался этот сон? Сон в вечную жизнь, который перевел ее. А начинался вот как. Мы с вами знаем из евангельской истории, что Божья Матерь первая получила благовестие от Архангела в том, что в мир должен прийти Спаситель. И вот она же получила и второе благовестие. Получила благовестие о том, что Спаситель ее призывает в святые свои обители. Архангел говорил, явился к ней, держа в руках белые лилии небесные, символ чистоты и святости держа в руках пальмовую небесную ветвь, символ Царицы Небесной, и сказал, что через три дня она соединится со своим любимым сыном. Вы знаете, когда мы с вами близимся к смерти, это страшит человека, потому что мы не знаем, что там будет за порогом смерти, а ее это обрадовало. Обрадовало сердце матери то, что она встретится с тем, кого носила под своим сердцем, с тем, кому было отдано ее сердце. С тем, чьи раны на своем сердце она носила со своим любимым сыном. Этой радостью она поспешила поделиться со святыми апостолами. И действительно, через три дня апостолы собрались в горнице, явился Господь и взял душу при чистой туда на небо. Мы знаем, чем закончилась эта история. Знаем о том, что опять же не было апостолов а мы. Зная о том, что опять подошел, он захотел попрощаться, хотя бы с телом, чисто. Это было уже на следующий день после погребения. И зная, что и тело не оказалось на месте. Но только пояс ее, ее гробные пелены оказались на Так она с телом была восхищена Царством Божьим. Но в каждом празднике не просто событие евангельское. Вернее, событие из нашей истории церковной. В каждом празднике есть что-то для нас очень важное. А это важное вот что. Давайте зададимся вопросом. Вот она, такой же человек, как и мы с вами, из плоти и крови, и вот она сподобилась сразу же за Христом, самой первой из людей быть в Небесном Царстве с новым воскресшим телом, не только душой. Почему так? Почему так? Почему Святая Церковь прославляет ее второй после Христа, после Бога? И вот мы с вами слышали сегодня фрагмент из послания к Ефесянам святого апостола Павла. И вот этот фрагмент, как нельзя лучше, раскрывает, почему Божью Матерь прославляет Святая Церковь. И почему мы так еще далеки с вами от той святости, которую имела она. Давайте вот сейчас опять этот фрагмент послушаем, я его процитирую буквально дословно и подумаем о себе. О себе и о ней. И попросим ее чтобы она нас поддержала, и чтобы нас помогла нам войти в святые обители Христа. Фрагмент, который мы с вами слышали, начинался такими словами, а фрагмент посвящен Иисусу Христу. И вот слушайте, какими словами начинается фрагмент. Что в нас, в нас, христиана, должны быть те же чувствования, что и во Христе Иисусе. Вот так начинается фрагмент. В нас, в каждом из нас, должны быть то же, что есть во Христе. Те же чувства, те же желания те же устремления. Что же было во Христе? И вот дальше фрагмент апостольского чтения нам говорит так, что Христос уничижил себя, приняв образ раба. Страшно подумать. Бог умолил себя и принял образ раба. Образ простого человека, простого плотника. Это же надо. Трудно вмещается в голове. Бог умолил себя до раба. Это Бог. А смотрите, как Божья матерь. Мы помним ее слова, когда было благовестие ей, Архангела Гавриила. Все раба Господня. И она раба Господня. И она умолилась дорогой. А теперь перенесемся к нам. Каждый приложит своему сердцу. Кто может о себе сказать, что он раб Господня? Понять это очень легко. Рабы мы Бога или нет. Раб всегда слушается Господин своего. Правильно? Во всем слушается Господин своего. Приложили к сердцу. Раб я Господин или нет? Да не во всем я слушаюсь. Уже не раб. Итак, Христос умолил, уничижил себя, принял образ раба. Но дальше написано. Смирил себя. Смирил. Вспомним слова Божьей Матери. Они подобны славу Христа. Все Бог на смирение рабы своей. Бог презрел на смирение рабы своей. Смотрите, Бог себя смирил. И она себя смиряет. И она себя смиряет. И пред Богом, и пред людьми. Вот лучшее свидетельство ее о смирении, вот какое мы находим в Евангелии. Читаем Евангелие. Она там практически почти ни слова не говорит. Помните? Ни слова. Ну, вначале про хвалебную песню Богу воспела, и вот беседа с Архангелом. Все, больше нет ее речи. Она вс своем молчание и молитвы. О чем говорит молчание человеческое? Когда не, язык не болтается. О том, что страсти ее, страсти, которые обычно у человека на языке, а у нее они были побеждены. Побеждены смирением и любовью к Богу. Все мы призрели на смирение рабы своей. Но не только Христос себя смирил. И не только Он себя уничижил. А написано, Он еще и был послушен в этом смирении. Вспомним Теперь слова при чистой Божьей Матери. Будем мне по глаголу Твоему. И она тоже в послушании. Будет мне по Слову Божьему. И вот все это тоже прикладываем в сердце. Я смиренный? Нет. Я послушный? Нет. Но дальше смотрите. Написано в том же фрагменте. Он не просто был послушен, Господь Бог наш, Иисус Христос. Он послушен был даже до смерти. Смерти же крестной. И вот ее послушание, она несла свой крест в послушании точно так же до смерти своей, смерти креста. Ей было тоже тяжело. Во-первых, она рассталась с сыном. Она принесла такое горе. Во-вторых, те гвозди, которые входили в руки ее сына, вошли в ее сердце прежде всего, в сердце матери. Однако она послушно восприняла все, что готовил Господь Бог. Она послушно восприняла эту жертву ради каждого из нас. Почему так послушно восприняла? Потому что любила нас. Человек, который не любит Бога, Будет умолять себя до раба? Не будет, Боже. Человек, который не любит Бога, будет смиряться? Не будет. Человек, который не любит Бога, будет послушным? Не будет. Даже до смерти не будет, потому что не любит. А она любила. И опять же прикладываем к своему сердцу. Любим ли мы так, как она? Она такая, как мы. И более того, она носила Христа под сердцем. Нам тоже это дано. Ведь смотрите, сегодня причастилось 400 человек. Каждый получил Христа в себя, так же, как и она. Мы ничего не лишены, то, что имела она. Другое дело, что в любви нас еще маловато. Нам стоит побороться за любовь. А вот если спросить себя, кому было тяжелее, ей или нам? Ей было тяжелее. У нее был Бог и все. А у нас, смотрите, и Бог, Иисус Христос, с плотью и кровью. И она, которая прошла весь путь земной, и которая вместе с телом там же в Царстве Божьем не царилась. У нас есть и святые, которые сподобились точно такого же, но во свидетельство нам их нетленные тела сейчас исполняют православную церковь. Вот в Лавру поедем, смотрите, сколько нетленных мощей святых. Нетленных. А что такое воскресшая тело? Это нетленное тело. Вот нам свидетельство наглядное. Смотрите, сколько у нас заступников и ходатайств. Сколько у нас всего, что дано нам для спасения. Нам только остается это принять. Захотеть и принять. А если не можем, помощи попросить у Бога, у нее, у святых. И непременно ответить. Потому что ради этого, чтобы мы спаслись, Христос сошел на землю. Ради этого и она страдала вместе со Христом. Ради этого и святые подвязались. Чтобы мы только спаслись, нам надо только захотеть. Поэтому и празднует Святая Православная Церковь сегодняшнее торжество Успения Божьей Матери, что вот этот путь, который проделала она, ее, конечно, и воздвигут на небо рядом с Богом. Так и написано в конце сегодняшнего Евангелия. Написано о Христе, что Господь даровал ему быть выше всего и паче всего на свете. Паче ангелов и паче человеков на свете. Все покорил под ноги его. И земная, и преисподняя, и небесная. Все покорил. Но если Господь Бог своему Сыну такое дал, за такие добродетели, то как же есть? Не даст за такие добродетели. Конечно же, даст. И дал. И нам даст. Нам только надо бороться и трудиться, побеждая самих себя. И молясь Богу и Божьей Матери, укрепляться той благодатью, носителями которой они для нас являются. Аминь. Спасибо. Ну еще два слова скажем вот о чем. Сейчас мы будем совершать чин погребения Божьей Матери. Для чего этот чин совершает православная церковь? Он обычно совершается на третий день на второй, третий день нет такого четкого установленного указания после праздника. Но так как э, рабочие дни у нас получаются, то мы совершим сегодня, это тоже разрешено уставом церкви, для того чтобы мы совершим этот чин, чтобы каждый из нас прошел тем путем, который прошла она. Во-первых, путем жизни, во-вторых, путем успения, не смерти, а успения, а в третьих путем воскресения со Христом. Вот мы сейчас с вами совершим этот чин. Ну и несколько слов еще вот о чем. -то. Оно может и не связано с праздником, а это и связано, потому что и Христос, и Божья Матерь, и святые все радовались за том, чтобы православие стояло. И вот наши дети, которые сегодня молились, это наше с вами будущее, наше с вами будущее. И вот сегодня я читал молитву над детьми, вы знаете, я подумал вот о чем. Вот они стояли, сзади меня стояли там, что то ноги лозились, копошились. Ну да, они такие, сады ангелами шамили они. Но вот вы знаете, несмотря на то, что они вот так себя вели, они лучше, чем мы. Посмотрите, рождается мир любви. Как по-вашему, в нем есть серебролюбие? Нет. Вот они тоже стояли, они хоть шалили, но никто из них не серебролюбив. Вот они стояли, шалили, но ни в ком из них нет блуда. Можно и дальше перечитать все страсти. У них нет умения, у них нет отчаяния, у них нет чревоугодия какого-либо и так дальше. И вот смотрите, это они приобретают с годами. Кто их этому учит? Мы. Мы их этому учим. Взрослые. Вот когда они подрастают, столько гадостей они у нас набираются. Столько гадостей, страшно. Поэтому у нас с вами большая ответственность. То, что я говорил о спасении и о помощи Божьей и Божьей Матери, на нас должны быть не пустые слова. Потому что со нами идут они. И они будут такими, какими мы их сможем научить. Но в данный момент нам самим надо умолиться, принять зрак раба, умолиться до вот этих детей. До их простой веры. Нам надо не разрушить эту веру в них. Нам надо приумножить те добродетели, которыми, которыми они исполнены сейчас. И об этом тоже мы с вами будем молиться. Даже тогда вот сейчас, когда будем читать над плащаницей за упокойные стихи чисто чистой владычице. Стихи за но и торжественные, потому что у них и воскресенье звучит. Аминь. Спасибо. Спасибо.